Сырой грусть офигенный. Сам, да, насобирал? Да. Офигеть. Дай попробую. Вот такие вот грибочки. Батя сам насобирал. Со сметанкой, с С лучком. лучком. Офигеть. Вот такие вот Но это грибы мы у нас едим. это называется сырой грусть. Не знаю, как у кого. Ну, после них ты кикимор не видишь, после этих грибов? Кикимору я видел, когда до них еще. До грибов, до этих, да?